Так, сам капитан корабля у весел. Так, сменил первого помощника. Первый помощник хочет пить. Репортер на носу. Пока рискуем. Прогреваем первый раз двигатель. Поэтому надо 20 минут помолодить. Ладно, надо поставить. Хорошо. А где крышка? Да, он закрыт уже. Давай закроем. Давай закроем. Сейчас мы пойдем. Андрей, как всегда, вспомнил, что надо прятаться. Выходи. Хорошо. Каясё, каясё. Да, сегодня погодка ученая. Воскресенье будет завтра. Сегодня суббота, 7 сентября 24 года. Да, год назад. Вот мы куда. А сейчас хорошо. Вот мы куда заплыли. Пролетарский остров. Уже мы мимо проехали байдарок. Вон они там остались. Собачка передумала к нам ехать. Плыть, в смысле. Это гостиница рядом с клубом. С нашим. Вот, скоро мы прибавим скорость. Это вот первый раз мы, пока у нас мотор просто гудит, мы не прибавляем скорость еще. Как вас не продувает вас уже? Нет, все хорошо, мы. Отлично. Зачем ты дал ему весла? У него мозоли. Андрюш, тебе нравится, да? Ну хорошо, тогда мы не будем тебе портить. Кайф? О, посмотрите, роспись на корабле Кремля нашего Астраханского. Нарисован наш Кремль. Там герб. Ну, как зовут Сталина? Вот клуб. Вот мы сейчас напротив клуба. Мы раньше вот с этим барби купались, вот там дальше справа. Ага. С них ныряли. Вон с той крыши. Вот видишь, баржи справа, крыша. Да. Мы с нее ныряли. Ой. А, ты мне показывал видео даже у тебя было. Что вы прыгали отсюда, да. Крыша, баржи справа. Прямо вниз, через эту херню все. Там вот, наверное, вот сколько бетона стоит. Молодые. Не работает. Прекрасно. Молодые, крылатые. Если вода кончится, за водой съездим, да? Домой. Да вон, Не, много воды пить не будем, потому что, сами понимаете. Так, мне кроссовки. Там мне вода нужна, а грибов зачем носках? Вон, смотри, мне не носках сидит. Снимай резинки свои. И там поставь их около этого, да. Хорошо, смотри, помать. Да. Помоги, может, в сторону вообще, чтобы больше пространства было. Ты хочешь, что называется.
ты на солнышко свои кроссовки брось, пусть они досохнут, сына. О, И носочки, 2 пары я взяла черных носочков. Сынок, поменяй. чем? Ну как ноги мокрые у тебя? Под рукой. Они уже минут 20, сухие. так. Минут 20. Минут 20 как сухие, да? Да, это не 20 минут, ребят. О, все, ребята, мы едем на скорости. Выходим на скорость. Так, я сяду поглубже, а то сейчас еще нырну. О. Поехали. Серега пошел. Смотри, смотри, в корабли не выйдет. Поехали, пока. Катюшка. Мы едем. Так, Лиз, не будем выходить? На пока своем. я Ага, не надо Ни пока. хрена себе мы летим. Смотри, пристань идем. Ага. А, ну на хорошо улице. Учись лавировать Я сам еще по поле. Не, ну я на веслах Ты учись, а за потом 5 минут будешь научился. ребенка. Я никогда не понимал, как это. Ребят, ну что, мы поехали? Да-да-да, мы поехали, ура, Андрюха, мы поехали. А. Ну, ветерочек еще не чувствуется. Зовут Сталина. Ой, красота. Ой, лепота. Хорошо. Потихонечку первый раз поедем. Ага. Немножко комментируй. 20 минут простояли как положено, мы глазком, потом включили скорость и идем сейчас потихонечку обкатываемся. Моторчик работает ровно, все нормально. Охлаждение идет. Все идем. Рулим, вы смотрите вправо, влево. Все рулит нормально. Видно не даю, потому что первый раз выехали. Даже час не ездили еще. Прям на небольших оборотиках. Наружу сзади. Балдеем едем, смотрим на природу, красоты. Да, все это наше бесплатно. Да, Все нормально. да. Держим курс на Сурлаева. Держим курс на радость. Да, сейчас попробуем выйти на Бугу. Первый раз. Скорость небольшая. Прогулочная. Прогулочная. Прогулочная скорость. Ни погода, ни жара, так нормально. Видите, все, что делается на берегах, это уже вот, наверное, получается. Да, там сейчас вот как пойдем там дальше. Где мы рыбачили в прошлый раз. Скиталец. Корабль называется. Далее. Скиталец. Обороты прям небольшие, я дал. Так, здесь пока не выходит. Яхточки наши местные. Доминант. Доминанто. Там ребята занимаются большим мотором, у них мощнейший мотор. А там десятка ему. Тихий ход. Угу. Вот, наверное, можно азимут стоит корабль. Вот мы, наверное, с него ныряли. Да, вот с Так. жопой его задней. с такой Ага. жопой. Там еще охранник бежит, одного парня, который не ныряет, стоит. Он на него смотрит, этот охранник говорит, ой, телефон забыл, ушел. Охранник, а что ты не делал? Столкнуть руку